Прошел ровно год, у меня борода. Встречайте, чики, Виталя 2. Еще в роддоме меня все боялись, а маленькие тёлки с соседних коек пялились. Виталя с греческого — секс-машина, с латыни — самец, по жизни — мужчина. Если мне твой не понравится взгляд, я тебя попрошу на меня не смотреть. Девушки, хватит мне письма писать, вы можете их начинать высылать. На улице мне все улыбаются, у меня смешная шапка. Виталя, один такой на планете, благодаря Витале рождаются дети. Виталя, недавно смотрел «Брата 2», брат посмотрит «Виталю 2». Если кто-то хочет сыграть со мной в футбол, ему не повезло. Я люблю баскетбол, люблю крутые тачки и классных девчонок. Для одних я хозяин, для вторых – бельчонок. Слышь, тёлка, вернись, постой, ты не видишь Виталю, он уже с другой. Некоторые думают, что я голубой, они уже мертвы. Каждый день я меняю трусы, две пары трусов на кусок колбасы. Ты мне угрожаешь, самоубийца, ты мне изменяешь, самоубийца. Хочешь сыграть в прятки? Считаю до 100. Раз. Два. Все, я устал. Виталя, сильнейший парень в качалке. Виталя кидает в прохожих палки. Виталя, ему завидует бурда. У него мозг один, у Витали 2. С мафией у меня разговор простой. Ребят, не бейте бабло под тахтой. Мои очки застрахованы на 500 000. Я смотрю на людей через призму богатства. Виталя, в усах, что жизнь коротка. Новая тёлка, привет, чмок, пока. Страшные тёлки, идите домой, но скажите мне свой адрес и домашний телефон. Девочка, слушай, когда мы вместе, я себя чувствую, как сосиска в тесте. Говорят, у меня маленькое эго. Ну-ну. Виталя, в России как Распутин. Красив, умен и очень Распутин. Виталя, вспоминаю училки слова. Все плохо, Виталя. Виталя, 2. Кто Виталю не любит, тот ему завидует. И очень зря. Это большая ответственность. Каждый охотник желает знать, где сидит Виталя.